2 years ago, on the 1st of May, I was in Leningrad. There I was marching along with the marchers. Два года назад я был в Ленинграде, где проходила первомайская демонстрация. Я тоже принимал участие в ней. И это были самые счастливые мгновения в моей жизни. Я принимал участие в подобных демонстрациях в Сантьяго, Риме, Берлине. Думаю, что 1 мая – это самый великий праздник, день интернациональной солидарности всего рабочего класса, всего прогрессивного человечества, день, в котором выражаются все его надежды и мечты. Я очень сожалею, что не могу быть с вами в этот день, идти в праздничных колоннах вместе с вами по улицам прекрасной Москвы. Но я вместе с вами всем сердцем. Своими мыслями. Я благодарю вас. Я люблю вас. Желаю всем вам счастливого праздника 1 мая. Portami via, oh bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che me sento di morire. E se muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, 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 e se muoio da partigiano, tu mi devi seppellire. Mi seppellirai lassù in montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Mi seppellirai lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fiore. Ma sotto l'ombra di un bel fiore, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 sotto l'ombra. La gente che passeranno